и компот. Три гопа. Слышь, видосик выканул, да? Песочница. В одно прекрасное утро Коржик, Карамелька и Компот играли в песочнице. Компот, ты лопату взял? Да, взял. А ведра? Взял. Ништяк, опять будем собирать коричневые камушки. Ой, извините, я не специально. А кто это у нас тут такой дерзкий? Ты что делаешь? Санечка, у тебя, походу, проблемы. Чё штаны такие узкие? Ассистентка одолжил. Что тут происходит? Эй, Саска, ты че такая тёлочка? Твои зубы как семки, очищенные от шкурки. Твои глаза как пивасик, наполняют мою душу. Я не встречал совсем базантной особы. Будь моей тёлочкой, любовь моя. Фу! Че шавки плешивый? Иди на место. Зачем мяч порвали? Скажешь мамке, что так и было. Да вы совсем обнаглели, как вам не стыдно? Кто-то, походу, тут страх потерял. Ну чё, фрейрок, пришло время за базар отвечать. Стой, любимая! Компот! Так, котята просрали свои игрушки в песочнице.